и согрею. Уважаемые гости, день сегодня, правда, добрый, замечательный и особенный. Давайте встретим их аплодисментами, овациями. Вот они, наши молодожены! Счастливые, красивые и влюбленные. Дорогие молодожены, судьба подарила вам счастье. Счастье встретить именно такого человека. С момента вашей той самой первой встречи и до этой минуты, конечно, прошло много дней. За это время вы писали друг другу романтические послания, говорили сотни нежных слов и обменивались тысячами влюбленных взглядов. И весь этот океан эмоций, чувств и переживаний привел вас сегодня сюда. И вот сейчас они стоят перед нами, такие красивые и бесконечно счастливые. Люди, которые создают свою семью. Сегодня ты сказал, что читать клятву с телефона — это дурость. Но, пожалуй, прости. Родной мой, дорогой и нежный, мы с тобой знаем, что в WhatsApp лучше видео, в сигнале безопаснее разговаривать, а Viber у нас с тобой на самый крайний случай. Мы знаем, как сберечь друг друга, не касаясь, поднять настроение и приободрить, не видясь месяцами. Мы понимаем и знаем друг друга по взгляду, жестам и самой незначительной мимике. Я хочу домой, где есть ты. Я тебе обещаю, что буду с тобой рядом в самые светлые и темные дни твоей жизни. Я обещаю беречь тебя, поддерживать и заботиться. Ты моя часть, ты мой пазлик. И я очень сильно люблю тебя. Дорогая Алина, читать с телефона — это не глупость. Я был неправ сегодня. Спасибо тебе за каждое твое утреннее сообщение. Спасибо тебе за то, что ты всегда со мной, всегда меня поддерживаешь. Я обещаю тебе точно так же быть с тобой каждый день. Всегда быть твоей поддержкой и опорой. Я тебя люблю. С этим кольцом беру тебя в жены, говорит в такой торжественный момент мужчина. С этим кольцом беру тебя в мужья, отвечает девушка. И с этой самой минуты вы становитесь мужем и женой! Поздравляем! Кто поздравил, можно уже бахнуть шампанского. Ну и помните, да, что самые крутые фотографии получаются с улыбками на лицах. I just
from the dark. Your eyes, they keep me steady, so nothing could fall apart. And I will find my strength to untap my mouth when I used to be afraid of the words. But with you, I've learned just to let it out. Now my heart is ready to burst as I feel like I'm ready for love. And I